Вулкан, ничего себе. Самурай, привет. Бутербродин, привет. Максимилианчик, привет. Так, Вулкан, а имя поменять можно? Форс. Пол женский у нас будет. Он за малышку играть. Ну, что-то она на малышку, конечно, мало похожа. И почему-то класс не выбирается. Может быть, дальше потом будет. Кузнецов, привет. Стоп, женский персонаж. Вроде бы этих разработчиков как бы игры графика не славились, но вот сюжет должен быть супер. Посмотрим. Ну, пятое ничего так. Все, конечно, не очень, но что-нибудь лучше. Но это желтенько. Это грустно. Давайте пятое. Неплохая вроде. Такая латиноамериканочка. Ух ты, вот эта прическа. Тоже ничего так. Нет, можно с клавиатуры с мышки, просто с геймпада как бы удобнее, наверное, будет сыграть. Жанр, честно, не знаю. Может быть, что-то по типу готики, ну, РПГ. В общем, там оружие всякие. Броню менять можно. Тут маловато причесок, конечно. Ну, прикольная прическа, мне это нравится, что оригинальная макрина. Вот это тоже неплохо. Все, ребят, 4-5. Какую прическу. В смысле, бесплатно, это сингл, это не мультиплеер. Цвет можно? Даже цвет нельзя выбрать. Странно. Ёлки, честно, не знаю. Ну давайте, ребят, это оригинальная косичка. По крайней мере, такой прически я не видел ни в одной игре. Приколюшно. Такая монашка мысль. Все, что ли, больше никаких настроек нету. Получается так, ну поехали. Там, наверное, в процессе разберемся. Так, на этом уровне сложности вам придется тщательно выбирать навыки и снаряжение, а также создавать предметы и готовиться к бою. На этом сложности враги наносят меньше урона, и поэтому игрок может наслаждаться приключениями и тратить слишком много времени на бои. Да, вот новобранец, самый легкий будет строить, чтобы насладиться сюжетом. I doubt I shall ever forget the strange series of events that led to my meeting young Vulcan. The peoples of the world had been fearfully whispering about the Ice Lords for the past 10 years, though of course they had been present long before then. The Deadwalker army, an endless horde of undead creatures under the Ice Lord's command, swept down from the mountains in the north, annihilating all resistance on the continent. Each battle only served to swell their ranks with the defeated dead, and the bloodless world seemed ready to sink into an endless ice age where there would be no place for the living. There were a few
who still tried to stand against the invaders. The elves, who had hitherto remained neutral, and the Red Scribes, a small group of scholars who believed their knowledge might be able to tip the scales. The scribes had recently engaged the services of a group of mercenaries known as the Freeborn Blades, a renowned company who would become even more so after these events. The Blades were to protect them while they performed a ritual which was intended to change the course of the war. Зима близко. Да, ребят. Странно, почему звучка не было в заставке. Ну да ладно. Музычка классная. Уставшая малышка после тысячи битв. Great scouts. You could smell them from 50 yards away. Here we go. And the captain wanted me to stay and set up camp. I didn't join the Freeborn Blades to stack pots and dig latrines. Knows his powder master just hates hanging around. Setting up camp. Now that's what I call being useful. I honestly believe we'd stay out of this damn war till the end. Well, looks like the end just showed up. The Ice Lords have really done it this time. All of Vertiel is on the brink. Nothing is going to stop the Deadwalkers. Soon there won't be a town left to fall back to. Or even не очень, конечно, что... То, что титры цвета такого желтого. There's no one left to turn back this filthy, stinking tide. Even if it were possible. Одолела зомбика. Our beloved employers can deliver on their promises. Their famous ritual thing doesn't pan out. Gonna be left standing here with our asses in our hands. Bunch of chatty priests playing Sorcerer's Apprentice against seven immortal mages? Sounds great. Anyhow, you have to fight fire with fire, so they say. Damn it, they're already here. I better warn the others, fast. Все, поехали. Да, игра началась, ребят. Так он вдаль смотришь, красиво. Так, ну давайте сейчас направление разберемся. Так, обычный меч, ребят, 10 урона, скорость атаки 75, способность прерывать действия. Так, сейчас разберемся здесь. Запасные кинжалы. Ой, показывает прям мечишку, а прикольно. Справа. Вероятность критического удара 4%, способность прерывать действия, физический урон. Арбалет. Прерывать действия. Нагрудник-наемник. Улучшить. Давайте посмотрим. Там три сакета вроде. Плечи, набедренные щитки. Не вон у него на штанцах какая-то еще. Трофей какой-то. Так, на рукавнице наемника, ботиночки. Шлема нет. Окей. Так, здесь что это? Инвентарь, предметы. А, что-то типа крафта, наверное, есть.
Думаешь, если бы сложность повыше была, она бы умерла на первом скелетике? Так, ладненько, дальше скиллы. Герой проводит атаку с применением выбранного тяжелого оружия. Быстро проводит две мельницы. Это потом, наверное, прокачивать будет. Я вот смотрю, там еще класс у нас воин открыт. А дальше, наверное, потом можно будет мага еще кого-нибудь сделать. Ой, а что такое? А это ачивы, ребят, убить врагов, тра-та-та, это ачивки. Создание предметов. Ну, наверное. Общие характеристики различные. Офигеть, здесь сколько всего. Ну, я думаю, в процессе разберемся. Встретиться с капитаном у входа в храм. Окей. Колчинок. Описание противников. Ну и лор, скорее всего, история здесь рассказывается. Карта есть. Ну, поехали. Прыгать умеете? Нет. Так, сейчас я здесь помахаю чуть-чуть мечом. С ноги. Б это у нас с ноги. А, ничего не делает. Кувыркаться умеет? Ходить умеет? Нет. Ну, это какие-то действия. Интересно, здесь пошаговая, что ли, боевка или как получается? Ладненько, посмотрим. Руда. Отлично. Прыгать не может, ребят. Что-то по типу, значит, которого канается в The Old Republic, наверное. Стоп, а если я назад захочу? Не, ну назад пробегает. Упасть в пропасть, не знаю. Давай проверим. Не, нельзя. Нельзя. Ну, значит, по типу рыцари Старой Республики. Если кто играл. Hey, enjoy your stroll. Get over here and tell me about it. ЛСД, привет. Цель задания отмечается в дневнике, нажмите вправо. Поговорить с капитаном свободных мечников. Окей. By the looks of you, I'm guessing it wasn't just a quiet stroll. So, what did you see? The Deadwalkers are already close. I got one of their scouts. God damn it, Vulcan! I've told you 100 times, recon means observing and reporting, not charging in and fighting without thinking. I didn't want to alert all of the others before we were ready for them. But what if they'd have killed you? Then you wouldn't have been able to alert us before they... Prepare some traps. Get Peeler to help you place them around the temple. That'll give us some time, and we'll hear them coming. Yes, sir, Captain.
And if you have questions, you know where to find me. Zero, привет. Название стрима. Игрушка Bound of Flame. Так, он нам приказал какие-то ловушки поставить. Карта местности, можете в любой момент открыть карту, используя игровое меню. Так, либо вверх. Куда карта сейчас? Так, с обычными людьми поговорить нельзя. Нормально открыл. Руда, металл, сталь, кожа. Создать 10 мин ловушек. Создайте 10 мин ловушек. Об этом вас спросил чистильщик. Десять. Так, сделал. Дальше что? That should do it. I'll give all these to Peeler. He'll figure it out. Отдать мина ловушке чистильщику. You're standing there looking like a kid waiting for sweeties tells me you have a question. Oh, come on then, out with it. О, даже диалоги есть. Я могу еще чем-нибудь помочь? Anything else I can do? Apart from waiting for the hobblers to come knocking on the temple doors? You could go and search the area. Nobody's coming back to collect what they left here. Or you could go and check inside. See if our adorable employers need a hand. Neck rub. This isn't the best place to get trapped by the dead walkers. Do we have an escape plan? If you imagine I led us all the way up to this mountaintop without first planning an escape route, lassie, you've a long way to go to being a captain. It's true that early, but the plan stays the same. We have to hold this position until the dozy bastards are done with their chanting. What comes after that is my concern until I tell you. То есть мы каких-то магов, что ли, охраняем, получается, в этом храме? I was only asking, sir. I guess we could just hold our noses and chop our way out right through them. Don't count on it. If the dead walkers are already here, it means Bastion has fallen. It's just a way to the west, and that means we get stuffed by a whole siege battalion. There'll be hobblers, specters, spewers, maybe even a juggernaut if the gods have decided to stick it all the way in. The gods, or the Ice Lords. Juggernauts. Something creepy about our employers. I shouldn't have to remind you of the Freeborn Blade's code. You don't ask questions about a paying customer. Ну, по типу наемника. And of course they're strange. It doesn't take a genius to figure out they're more than just wise men seeking knowledge. But so far, the only thing that's bothering me is their insistence on performing their ritual in this god's forsaken temple. I guess this is the only place they could do it. Or maybe they just don't want to die without company. The whole thing stinks of mass suicide to me. Ah, give it a rest, lad. Damn. Should have got them to pay in advance. I'll go, Captain. Даже договорить не дал. Там еще были какие-то диалоги. Что, нам ловушки будет ставить, нет? Нам предложил еще побегать здесь, посмотреть. Peeler, give me a hand, will you? We've got to prepare the area before it gets overwhelmed with walking corpses. We need a little something to welcome our deadwalker friends. Booby trap all the access points. And try not to blow yourself up. Don't sweat it, I can handle it.
I'm not kidding. If you lose an arm, I'm the one who will get shit about it. Так, заминировать входы в кран. Ну, музычка классная. Чтобы персонаж бежал, нажмите А. О, бегать умеет. Отлично. И? Так, нажмите левый бутон, чтобы открыть меню тактики. Подготовка к битве с нежитью. Опаньки, прилетел зомби. Толчи ноги. Поехали. Опа. Нормально. На мини подорвался. Как-нибудь сфокусировать. Ой, да ладно. Я, правда, уворачиваться не без понятия вообще как. Нажмите Б, чтобы оттолкнуть противника и пробить его защиту. О, нормально. С коленочки. Правый триггер, чтобы блокировать удары. Ну-ка, да. Блок проверим. О, там щиток даже разрушается, как прикольно. Ха-ха. Ударил нам. Фига себе, мученики. Обстрелить врагов издали из арбалета, чтобы назначить... Для него горячую клавишу, левый бутон или тактики. По умолчанию левый триггер X. Ух ты, классно. Нормально с двух выстрелов. Что-то мне больше арбалет нравится. Кью, привет. Но это зомби. Так, нажмите... чтобы выбрать врага в качестве цели и отмените выборы, если цель выбрана. Ну-ка. Сейчас привыкну. Нормально. Интересно, стрелы заканчиваются, нет? Победа. Ой-ой-ой. Что-то это побольше какой-то скелет. Ультралист, блин. Жестик так вибрирует. Храм на вершине мира. Кончаются стрелы, да? Я не обратил внимания. Блин, плохо. Фига.
Как с душем драться? С духом. Не, нормально, удара была кирка. Все отлично. Выбор его стилевой, нажмите правый. Триггер позвонит, чтобы блокировать удар и мгновенно провести контратаку. Чё-то нифига. Ребята, запинаем на воду. Отлично. You go see how Buffalo is getting along with the scribes. Ноздря, привет. Regarding their invoking chamber. Huh? But can't... Get out of here! Go find Pila for me while you're gone. I'll give you... Надеюсь, ты справишься, бородач. Мы скоро вернемся. Right. You're coming or what? А, да, ноль стрел уже, ёлки-палки. Ох. Найдите буйволу у входа в зал заклинаний. Сейчас мы какой-нибудь мага найдем, он там раскидает этого демона. Ghostbusters. Так, где-то там вход был. Ёлки, где вход? Is everything okay, Buffalo? As long as I can hear them mumbling, everything is okay. One of those dead things managed to get as far as here. But I killed it before I could interrupt them. That's good news. The captain's holding the front entry. Hawk's on the west wing. I got the east. Got any idea where Peeler is? I think I saw him over on the east side. You should find him if you head over there. Thanks. Hope he's still in one piece. And, you might want to check inside the invoking room. We just came across some specters. Those things can go straight through walls. Might get in there without asking you first. Is that so? Стрелы в крафте посмотреть, да? Посмотрим. Еще подключить мне, выбраться к геймпаду что-то. Кто здесь вибрирует там? Кто-то стену вот это долбит, мне вибрация. Хотя атмосферно. Может оставить? Давайте пока оставим. Так, да, можно скрафтить. Нет, кости нет. Здесь нужно две руды и одну кость, чтобы скрафтить стрелы. Опаньки. Самоцвет, зелье, здоровье. Как-то же можно, значит, зелье. Зелье здоровья поставить на Б, давайте. Сейчас, ребят. Давайте на первый раз за чайком отправим. Пу-пу-пум. Так, куда нам наверх? Мортус, привет. Стоп, стоп, стоп.
стрелочку. Так, здесь карту же еще можно. Может, забыл, как карту открывать вверх. Так, ну, нам, значит, здесь промигать. Ой-ой, подозрительно. Так, разведчик действует более активно в бою, чем воин, однако его атаки и блоки не обладают такой мощью. Сменить боевой стиль можно с помощью правой кнопки или левой мини-атаки. Удары кинжалами. Ну-ка, ну-ка. О, ребят, с кинжалами будем драться. Поехали. Вот это получше уже. Ручным мечом. В режим скрытности, нифига себе, исчезать еще нет. С помощью левого мини-атаки. Если напасть неожиданно, можно нанести больше урона. По поводу пассексайла, да, я видел там новости. Если бы это PvP ладер был, я бы еще, может быть, поиграл. Так, левый стик. Мы стелсы? Да. Нормальный бэкстап такой, ребят, прописала. А больше исчезать не может? Ну-ка, сейчас проверим. Глупый скелет. И да ладно, отрегенился. Тогда я этого сейчас положу. Того щит просто. Опаньки, ловила. Вы получили новый уровень. Откройте мне навыки, чтобы распределить очки. Давайте глянем. Так, воин-разведчик. И кого будем прокачивать, воин или разведчик? Ну, явно пока я играю, ведь... разведчик. Интересно, а воин может двуручный в двух руках носить? Как посмотреть? Так, левый. А, просто навигация. Герой умеет парировать удары сбоку, умеет парировать удары сзади. Парирование. Урон при атаках тяжелым оружием. Круговой удар. Так, а здесь что? Скорость составления атаки кинжалами. Урон дал кинжалами. Голосование.
Враги не видят ваш свет, отмена штрафа к скрытности, осторожность в режиме скрытности. Позволяет бегать в бою только в режиме разведчика. Бегать в бою? Ничего себе. Нормально. Ну, наверное, да, давайте разведчик, ребят. Потому что никогда я не любил парировать и блокировать удары. Лучше же мобильность, там, прыжки всякие, кувырки. Давайте рогалика прокачивать. Разведчика. И что здесь можем прокачать? Или это у нас уже есть, наверное, по умолчанию? Быстро 7 ударов кинжалом. Чтобы зарядить атаку и провести более долгую серию, удерживать Y. Да, это, наверное, есть. Убивать удары и стрелы. Непонятно, есть это или нет. Давайте вот тогда Y прокачаем. Но это есть. В общем, все, что вначале есть. Мистер Чалс, привет. В названии стрима, название игрушки. Позволяет вам менять цель по ходу натиска. Что такое натиск? Y. Урон от кинжалов, плюс 10, ваши действия не прерываются, если враг парирует атаку. Во, вот это, наверное, нормально. Да, берем. 2 левела, 3 левела здесь можно. Увеличить скорость передвижения в режиме скрытность. Позволяет бегать в бою. Ну да, вот это, наверное, позволяет бегать в бою. И все. Так, а вот здесь непонятно, что такое. А, стоимость 1 очко. То есть я тоже мог прокачать, ребят, целитель. Использовать 2 зелья маны требования. Что-то с... Хотя нет, оставшиеся очки, смотрите, одно есть. Непонятно, как это работает. Максимальный уровень здоровья. А, не, вот. Который подсвечивается, могу убить 15 врагов. То есть нужно требование определенное. То есть одно очко и что-то сделать. Кстати, прикольно, если в Diablo так ачивки были. И за них какие-нибудь бонусы давались. Не в Diablo, а в других играх, допустим. То есть вы делаете как бы ачивку и в конце потом прокачиваете эту же ачивку. И у вас получается здесь. Получаем опыт плюс 10. Дополнительная нагрузка до максимального веса 50. Сейчас я тут чекну. Стоп, там что-то было в конце. Зверолов. Изготовление ловушек, не в топку. Не-не-не, это на PC. Давайте получаем опыт, ребят. 10%. Я думаю, это пригодится. В любом случае. Нормально, вот это комбо. Я понимаю. Вы можете модифицировать свое снаряжение, выбрав нужный предмет, нажав X. Давайте чек. Так, запасные кинжалы, кусатель. А, новый, от Dagger выглядит. Выглядит по-другому.
плюс 2% вероятность крита, способность скрывать действие, физический урон больше. Там 30, здесь 40. Так, а делай, а как улучшить на X? Нормальный видок. Так, гарда, наверное, основной. Давайте чекнем, что можно сделать. Гарда варвара. Эта простая гарда значительно утяжеляет оружие, тем самым повышая наносимый урон. Эх ты, видок прям меняется, ребят, шикарно же. Обратите внимание, кинжал прям, вид меняется. Способность прерывать действия. Физический урон, скрытность плюс 5. Увеличивает урон от каждого скрытного удара. Давайте физический урон, скрытность. Не, просто физический урон возьмем. Потому что скрытность вряд ли. Или способность прерывать действие. Не-не-не. Обычный урон. А здесь двойное алгандарское навершие. Ганра. Что дает физический урон плюс 1, вероятность критического урона 4. Это нормально. Но здесь стали нет. То есть я это скрафтить, скорее всего, могу. Но у меня вон стали не хватает. Значит, потом. Поехали дальше. Лут пропустил? Да вроде все подобрал. Ой, че их так много? Блин. Нормально рубает там. Классно. Зарубали призрака. Это получше, чем мечом там. Еле-еле размахивается. Я видел, да, кузнецов там не хватало Сталина, чтобы скрафтить. Сталина не хватало. Сталина не хватало, чтобы скрафтить. В принципе, еще ловухи могу ставить, фласочка у меня есть. Чем-то напоминает пока, ребят, именно боевка и прочее. Вот эти рыцари Старой Республики, Котор и вот другая была, Dark Age. Dragon Age, Dragon Age, вот что-то в таком духе. Только там пошаговые, в основном. Ну как пошаговые, там в режиме паузы. Ёлки-то со своим щитом. Она не может щит пробивать тут. То есть нужно его сзади отбегать от парня. То есть кинжалами она щит не пробивает. То есть вот этого жука хитрого нужно сзади отбегать. Либо как-то ему щит долбить. То есть если двуручку я поставил, она могла с ноги ему дать щит как бы.
ну, открыть этого парня. Чтоб пробить без щита. Ты кто такой? Пес. А, ребята. Злой, злый. Так, ловуху как я могу ставить? Ну давай. Глупое создание. Оп. Давай, давай. Давай. Оп. Отлично. А этот побольше. Нормально малышка среагировал. Не растерялся. Так, уровень 3 есть, отлично. Начитас, привет. А, регенка жизни идет. Кузнецов пишет, да, ребята, он регеночка. Life per second. Так, с мечом, ну давайте чекнем, может выбили что-то. Да, выбили секач новый. Тоже его апгрейдить можно. Классно. Я забыл уже. Стойку, а, вспомнил. Ну, с двуручкой тоже как бы относительно красиво, ребят. И она с ноги еще может быть. Ну, одна ловушечка осталась еще. Так, ладненько, тут нужно во второй крит нам поставить. Сокет. Все равно не хватает костей. И стали. Что мы там понабирали, все равно не хватает. А давайте рукоятью посмотрим этого меча. Ух ты, классно. Прикольная вот эта система. Мечишку прокачивать. Если в Диабло там, ну да не в Диабло даже. Че я прилип, так это Диабло. В других, допустим, играх. Такой механик. По крайней мере, обоснованно апгрейдить. Скажем так. Что-то не хочу я пока ресурсы тратить на эту мечишку. Потому что я с кинжалами планирую побегать. И заодно можно чекнуть. Кстати, броню можно прокачать. Ничего себе, малышечка. Это у него пресс, ребят. Так даже как поцелим не выглядит. Так, опаньки. Опаньки, ребята. Это я понимаю, система крафта. Красота-то как. Наплечники колдуна, сопротивление прерывания, восстановление здоровья. Ну вот, регеночка жизни. Сопротивление физурона. Тут ресурсов нет вообще. Колдуна я не буду тратить, сейчас металл с кожей потрачу. Да-да-да, я пока ничего не трачу, просто смотрю. Набедренные щитки. Ух ты, прикольно. Сопротивление физурона. Но здесь вот недорого стоит. Одна сталь, один самоцвет. Чуть-чуть поживее было. Сопротивление яда. Сейчас в третий гляну. Набор взрывника. Урон от ловушек плюс 5, сопротивление яда. Такая аптечка маленькая.
Ёлки, ну сталь у меня всего одна, сейчас я вот потрачу на это. И самоцвет тоже один. Ладно, пока не будем. Что тратить, давайте рукавицы глянем. Сопротивление яду. Сопротивление физурона. Мне вот интересно, вот эти доспехи апгрейдживаешь или все-таки? Другие доспехи я могу выбить. Коленники. Шлема пока нет. Поехали. Здесь вроде все обыскал. Отступаем в зал заклинаний быстрее, друзья. Офигеть, вот это скелетов там. Ха-ха! А еще ходит так угарно, блин. Блин, много. А, еще левел я не прокачал. Да-да-да-да-да. Все, поехали. Так, здесь скорость восстановления атаки кинжалами 15. Быстрее. Здесь увеличивается время для контратаки. Давайте прокачаем, потому что контратака, я так понял, это слоумошка. Который идет. Давайте одно сюда закинем. Скрытность пока не будем прокачивать. Позволяет вам менять цель по ходу натиска. Давайте тоже прокачаем. Всего по чуть-чуть. Так, дальше. Навыки. Стойкость. Максимальный уровень здоровья плюс 10. Бой. Стоимость. Убийца. Вероятность критического урона плюс 2. Но это 2 очка нужно. Не одну только. Тогда не будем, ребят, кидать. Потом лучше крит прокачаем. На следующем левеле. Опять этот здоровый, ёлки. Нормально. А где дроп? Пустой толстячок, мол. Нормально вообще, закололи его. Классно. Все, что ли, один был? Просто мне показалось, справа там еще. Еще был. Был все-таки литий дроп там, да? Ну да ладно.
эти маги здесь. Concentrate. We almost have it. Well now, that must be the fifth time I heard him say that. This stupid ritual is taking too goddamn long. Зомби к ёлке. Какой из нее маг, ребят. Толчем ноги атакуют. Опа, здесь и мы ворвались. Сейчас спасем малышку. Тихо-тихо. Что-то не заладилось у магов этих. А почему в нас-то все сразу на... Ёлки-палки. Что-то у нас вселилось. Вселилась странная сила, теперь вы можете выбирать меню тактики огненные заклинания. Так, левый триггер YB. Ой, там еще сколько скелетонов. Восстановление маны. Если вы больше не можете поменять заклинание, нажмите левый бот, ну что-то как-нибудь практики используется за маны. Да ну нафиг, мана еще заканчивается. Ой, беги отсюда, что там? Так, и как-то оружие еще можно было сделать с огнем. Маны не хватает. Где у нас зелье мана? Зелье маны применить. О, получим. Так, и что дальше? Держала. Нормально. Изи. Вот и нет, ребята, был большой и страшный.
звуки как будто рожали. Испарился. Киберсим, привет. Да вроде неплохая. Если смотреть на нее с позиции Dragon Age, Age либо Которо. То есть ни в коем случае нельзя сравнивать ни с Скайримом, ни с чем. Абсолютно другие ощущения. Кому Dragon Age нравится, я думаю, понравится игрушка. What just did I? How did I do that? Hey, Captain. I think it's time we talked about a promotion. We don't have time for this, Vulcan. We need to move out before the rest of them get here. The passes are probably crawling with them already. There's a passage to the other side of the mountain. It will lead us to the swamp. The swamp? That sounds fun. Hey. Did anybody see what I just did to that huge fucking monster? I mean, seriously, I fried that thing. I saved our asses and you're all just, hey, what's for lunch? I said shut it, Vulcan. Победа. Изи. Так, а я вижу, что за ребята. С королем лечу. Скорее сюда на Ведьмака тоже чуть похоже, я потому что немножко играл в Ведьмака. Ну да, Dragon Age, Ведьмак, наверное, так. Там вроде боевка похожа. Thou didst flee. What the? Thou didst hold the power to face the necromancers, yet thou didst flee. I had no choice. No choice? Hast thou even thought of choosing? Thou art fled like a thief, and hast left me, a shadow of myself, trapped here in this dark prison. I did not create this situation. I am not even sure I understand what has happened. The hour for questions is past. Thou must act. It is I who will suffer for thy cowardice. I who will pay for thine fault. I who will face extinction. And if I must die, if the flame is extinguished, our world will die as well. I will not let the flame die. I am in a war against these necromancers. And at last, I have the power to fight them. What dost thou hope to accomplish in this ridiculous human shell? As it is now, it is useless to us. The flame is not a toy for mewing infants. It exists to reign. Its power must not be stolen from thee. We must reconquer the world heart as swiftly as we may. Hey, Vulcan, enough of your daydreaming. Move your ass, huh? Buffalo? Типа, приснилось ей все это дело. Я так понял, разговаривал не наш главный герой с этим демоном, а тот, кто у нас вселился. Vulcan, you hear me? Pull your finger out. Huh? Yeah, I hear you. My head feels like a bomb went off in it. Well, shake it off. We're still not at the end of this stinking swamp, and I'm not gonna carry you all the way to the village. By the way, how come Hawk isn't the one here with me? He's the lead scout. I always go with him. Hawk is covering the back of the line. So this time, I'm the one who goes with you. You'll get over it. Why do I get the feeling I'm under surveillance? You think nobody noticed your little stunt at the temple? Damn right we're watching you. Now shut your trap and keep an eye on our perimeter. Well, I'll keep an eye on you. And while the captain has a nice chat about me with the Red Scribes. It'll be a lot easier to talk to those two-faced snakes without you hanging around. Don't worry about it. He'll tell you what you need to know. And if he doesn't tell you, then I will. Thanks, Sarge. Let's get moving before everybody catches up.
You lot are about as discreet as a herd of hunchbacks. I thought that elves were supposed to have superior eyesight. Do we look like stiffs to you, dickhead? Not yet. But with an arrow sticking out of your throat, I'm certain that even a chatterbox like you could do a passable impression. And you'd be the next one down. Possibly. Perhaps I should aim for the largest target first. Not if you want to keep both your balls. What have we here? Buffalo in person. Well, that's a good sign. What's going on here? Who's the scrag with the pointy ears? Thanks for noticing. I try to keep them sharp. I am called Relmar. And I gather the red-faced fat belly with the filthy beard is none other than the famous Elric, leader of the Freeborn Blades. They call me the Captain. All the Freeborn Blades call you Captain Elric. I have no doubt that they do. As for me, I've never had much interest in titles or in military protocol. I judge people by their deeds. Команда стариков просто путешествует по лесу. His rank was granted in the field. You seem like you know enough about the Freeborn Blades to know what that means. I have enough knowledge of your history to know that your leader has made a name for himself. So, yes, call him what you will. The fact that he is your captain concerns only you and those availing themselves of your services. That's enough. We're not going to stand here bullshitting all night. Just what the fuck are you doing here, Relmar, you horse-tongued bastard? Looking for you? Well, I began by searching for the Red Scribes. Prince Arundel is wounded. We had to withdraw to Valvanor, where I learned that you were expected. I just wanted to make sure you found your way there. This is not my first walk in the wilds, arsewipe. As you can see, I'm on the right path, and we've nearly reached our destination. Captain? Those creatures I told you about this morning are gathering nearby. They're probably getting ready to attack us. Ah. Well, those are called chrysalids. They wait until they have gathered enough numbers, and then they overwhelm you. And it would seem your little group is attracting a whole swarm to the village. Well, we'll give them a welcome. Actually, in spite of themselves, these creatures do an excellent job of keeping Deadwalker scouts away without raising any suspicions. If we allow them to gather here and then massacre them, I fear we'll be moving their territory a bit too close to Valvanor, which will lead to our being discovered sooner or later. I suggest we send one or two men back. This will keep them separated and occupied while the rest make it to the village. I'm ready to volunteer. If you fear I might try and slip away, I know the area well. Sounds like a plan to me. Vulcan, you're on it. I want to go too. The animals and plants in this swamp are extraordinary. And the venom of these chrysalids seems very interesting. I'd love to get a chance to observe them more closely. Sybil, that is out of the question. Have you lost your mind? It's too dangerous. Там мистер Печалька на заднем фоне. Лысый мистер Печалька. Новичок хочет с нами пойти. It'll be good for her. I promise I'll bring her back in one piece. Vulcan, rule number two. We'll see you at the village. Sybil! See you later. Правда, зачем мы эту магичку с собой взяли? Она в прошлый раз вообще ничего не сделала. Руками помахала. Вы получили доступ к дереву навыков пиромант. Откройте меню навыки, чтобы распределить очки. Скилл поинт у нас 4 есть. Так, что тут про мантов? Целитесь огненный шар, тра-та-та. Выбранное оружие горит в течение 15 секунд. Вызывает 3 защитных огня на 15 секунд. После каждого удара один огонь исчезает. Сопротивление к урону, пока горит огонь, 30. Ну прикольно, но эту фласки нужно будет с маной пить.
тепловое волно, которое отталкивает всех врагов в радиусе 4 метров. Оружие можно огнем заряжать. Сейчас нужно сперва посмотреть другие вкладки. Так, разведчик. Скорость восстановления атаки кинжалами плюс 15. Давайте ее берем. Время перезарядки навыка натиск минус 50. Берем. Позволяет быстрее двигаться при отбивании ударов. Увеличенное уклонение во время контратаки 50. Давайте берем. Ну ты тоже при отбивании ударов будем разведчика качать в топ. Пиромансера это. Лучше рогалика, а здесь крит шанс. Ну, я думаю, лучше пока одну вот эту рогалевскую ветку прокачать, а там будет видно. Так, общая стойкость. Ладно, крит шанс. Вероятность критического урона плюс 2%. Отлично. Кинжал пока те же самые. Сейчас я чекну, можно красить, нет? Физический урон можно. Вот здесь крит шанс по-прежнему нельзя. Интересно, можно менять? Да, можно менять. Только потом, наверное, если я другое сделаю, придется снова красить. Десяточку крит шанс будет. Ладно, покоплю сталь пока. Там сзади как еще. Ох, малышка, аж говорил, ничего не делаю, даже магичка. Его убили почти. Сейчас я их могу. Так, если здоровье сильно снизилось, нажмите левый бут, чтобы открыть мне тактики, используйте зелье. Я забинзил на что-то зелье. Ну ладно, на Frost No. Вставала. Прикольно снова. А вот и уровень 6, ребят. Что нас хилить может? Сибил, can I talk to you? Yes? Yes. Так, плюс одну очко. Так, разведчик. Скорость восстановления атаки кинжалом плюс 30. Давайте до конца. Ой, там новый можно было прокачать. Блин. Одно очко есть, в принципе. Критический урон при ударе кинжалом плюс 5. С
Способность прервать действие навыки натиск. При контратаке враг получает не 2, а 3 удара. Давайте крит шанс. Энтузиаст. Получать еще больше опыта за убийство врагов плюс 20. 3 очка. Ну потом тогда прокачаем. Так, давайте, ребят, пару минуток сделаем перерыв. Пока менюшку здесь поставлю. И продолжим дальше. Так, вот можно даже инвентарь открыть.
Так, все тут. Поехали дальше. Какие-то болота. Запутанная локация. This swamp is teeming with life. I can't wait to discover all the species that live here. There is so much to be learned. Сейчас узнаем, кто здесь обитает. Nature had taken over again here in the swamp, but I sense. Да ладно, корни это. А что у них жизни? Что-то он там кастует еще просто много. И хилит нас еще нормально. Варгар, привет. За кого можно играть здесь? Получается воин по типу Рогио и пиромансер. Три класса, как я понял. Пока что так. Руда, самоцвет. Но в целом пока спорные впечатления, если уж так сказать. Сейчас посмотрим, что дальше будет. Так, вниз нельзя. Прыгать она не умеет. Ее утец не забрал. Порченная кровь. He's normally not much of a talker. Torture him or something? No, I mean, it wasn't a big deal. I just think he has a lot of respect for the destiny. Так, чтобы перейти в режим скрытности, зачем? Что-то их там много, ребят. Вообще запалились. Давайте мечом чуть-чуть помашем. Да что-то как-то не очень мечом. По крайней мере, он не отпрыгивает. Нужно блоки ставить. Не хочу блоки ставить. Отлично, всех победили. Малышки нас похили. Прямо пробегать нужно. Уровень 7. Отлично. Ну, как у нас здесь что-то замучило снова. Интересно, полоски есть, нет? Так, еще 3 есть, нормально. Пока живем.
вот с огненными клинками быстрее как-то убивает. Но я вот тоже подумал, что огненные мечи нужны. Болото Южной Дельты. Не, ребята, там не сюда. Сейчас быстренько здесь прокачаем. Да ладно, залазить мне. I hear they call you Vulcan. Look, all us freeborn blades have a nickname. We leave the past behind, and whatever we were before. А че это они между собой дерутся? Всех раскидал. Только что грейдит оружие. Я думаю, можно вот эти огненные кинжалы прокачать. Но сейчас сначала разведчика до конца прокачаю. А там видно будет. Ну просто не факт, что я ее не удалю через полчаса. Сейчас посмотрим, что дальше. Там же паренек на нашего этого капитана похож. Она его и не признала. Все, фласок больше нет, ребят, надо крафтить. Финочку. Despite his determination, the knight was in an awkward position. He thanks the mercenary for having. Но это другой парень, но похож он почему-то на капитана, с которым мы пришли. Он тоже бородатый был. He has before him one called Vulcan. He has the pleasure of welcoming the mercenary to the village. And you are? The knight is called Renfar, last survivor of the Order of the Ember Knights. Now, protector of Valvenor, this village. The new arrival is most welcome, but the steward is waiting in the old village inn. Так, новый левел. Дальше что здесь можно? Вероятность отравить цель кинжалом 10%. Ну-ка. Отравленные враги наносят на 15 меньше урона в рукопашную. Нельзя. Чего-то. Критического урона кинжалами 10%. Окей. Стойкость. Энтузиаст. Везунчик. Вероятность найти предмет 20%. Ну, давайте, почему бы нет. ХПшечки побольше. Валвинор. Маленькая деревушка посреди самого огромного болота. This is Valvinor. It's not a beautiful place, but for the time being, it seems to be unknown to the Deadwalker army. Finals, привет. Часть кодова, наверное. It's known better days. Before the war, it was popular among the rich hunters who came to enjoy the ample game in the swamps.
Today, the only visitors are refugees, who are sadly too numerous for the scant resources of the village. A small healing house provides comfort and succor to the injured. The Knight is quite fond of Mirana, the healer who runs the place. Does the mercenary see the building opposite? It was once an inn, but it is now the residence of the steward, the man now in charge of the village. This is a very large inn, considering the size of the village. There must have been many visitors before the war. With any luck, we might get to sleep in a real bed tonight. Ну, поехали, значит. Не будем на диалоги слушать. Модифицировать свое снаряжение, выбрав нужный предмет, нажав X. Давайте чекнем, что там можно апгрейдить. Ёлки, все сталь никак не найдем. Нормальный апгрейд пока что не хватает ресурсов. Кузнец, ну-ка. Here we go, another one of these hick refugees. Open your eyes, Smithy. I'm one of the Freeborn Blades. Of course. I'm guessing you have need of my precious services. Alas, not so. Покажи мне свои товары. Нормальный топорик. Меч с названием Боль. 14 урон. Тоже неплохая колотушка. Лавкач. Вероятность крита плюс 4. Урончик такой же. А, нет, больше урона. 204 золота, а у меня всего лишь 75 монет. Не вариант. Ух ты. Эльфийская кераса. Это прикольно. Рукавица легионера. Сапоги мечника. Это шлем. Сопротивление магии. 4%. 46 монет. Дорого. Там же продать можно наш. Основное оружие не продается. Значит, ничего продать не сможем. Я хотел еще бутылочки покрафтить, где они там крафтятся. Восстановление здоровья плюс 25. В принципе, можно прокачать. А вот где крафтят бутылки, что-то я забыл уже. Золото скрылось. Да, кости, металл. А, сталь-то можно сделать. Что потом апгрейдить? Зелье здоровья нашел, отлично.
делайте испорченной крови. Вот я одно так могу сделать. Поехали дальше по квесту. Каждый навык можно модифицировать дважды. Is our best defense. Happily, the wildlife are just as keen on attacking the Deadwalkers as they are the villagers. But the situation here in Valvanor grows worse daily. And each new wave of refugees increases the risk of drawing unwanted attention to this jungle. No Ice Lord scouts who find this village will ever escape to tell the tale. Of that, I can assure you. Also, my... Нет, давайте пропускать, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Enough! You must aid me to do this. I'm not able to do that. Your endless wailings are unbearable. In the name of Vulcan? But by the gods, man, what is... This world is condemned. The cold hath invaded its ground, its souls, and its heart. Yet here you stand, waving your limbs like fish taken from the water. Miserably shuffling about to conserve the illusion of warmth and life, and not feel the passing of your last breath, while I must endure your wailings and lamentations. Vulcan, stop this nonsense immediately. It is not she who speaks. All doth fall to ruin about you, yet you still bewail your loose bowels and vomitings. You cannot vanquish your dead walkers. No more than you can vanquish their necromancer masters. They draw their power from the very heart of the world. They drink it. They suckle it dry. Your only chance to cleanse what your own hath corrupted is to go to the World Heart and liberate it from its servitude. The World Heart is a myth, a forgotten fairy tale, no more real than dragons or dwarves. A myth? Continue hiding behind thy puny barricades, and thou wilt soon join thy myths and fairy tales. Что там с ним произошло? Cease your pretense. I know you have returned to consciousness. What the hell happened? I was just listening to the steward blabbing away with a captain, and then... And then you lost control. I don't know. It's like something... No. All of which means you better not piss... Obvious. There is... Уровень 9. Что там Савила? Прибежала. Какие-то вон ребята на мини-карте показаны. Давайте посмотрим. Мисс Вулкан, what brings you here? Скилл, привет. Ну, честно, пока непонятно. The captain wants me to help your village. You got a job I can do? With our shortages of... So what? That? You're... Ну, раз я диалоги уже пропускаю, значит, не очень. I need... I've got... Ой, да ладно, столько диалогов. We'll talk again later. Так-с. Что-то там сверкает еще. Зелье здоровья, кожа. Отлично. The Order of the Freeborn Blades is a great repute. Которого мы спасли. The mercenary does honor to its name. Но нам предложили, я так понял, отправиться куда-то. На убийство демонов, нежити. Сейчас посмотрим. I'd hope that his adverse... А, нет, тренируемся. Так ему нас не одолеть. Нормально, друг, шустрый. Has never before battled an adversary with such power, an
And he believes that she could be that which is needed to change the course of this war. Парень, он на фоне стоит. You fight pretty good yourself. Где тебя научили приемам? Меня учили долго в темном замке. Что ты здесь делаешь? Я искал здесь свою жену. Она была давно потеряна. Ты уверен, что ее найдешь здесь? Да, я найду ее жену. Не буду долго ее искать до конца игры. А, это девчонка даже. Поехали вниз, по квестику. Объедините компоненты, чтобы получить материалы высшего качества. Объедините компоненты напрямую в меню предметов. Так, где объединять а, вот компоненты? Ну, то есть можно отдельно сталь, руду делать. А потом из них же и апгрейдживать предмет. Так, разведчик. У нас еще 2 очка здесь есть. Матвей, привет. Ну, Worlds, нет, Worlds шикарная игрушка, что первая, что вторая. Ну, это, на мой взгляд, игра рядом не стояла. Она похожа больше на Ведьмака и на именно по боевке, по диалогам и прочему. И на Dragon Age. То есть Gothic и Worlds со Skyrim'ом ее нельзя сравнивать. Абсолютно другая игра. Так, ну здесь пока мы ничего прокачивать не будем. Опаньки, новый меч нам, да. Страж. Нормально. Оп. Новых кинжалов нам не дали. Этот мечишку нам новый дали, я так понял, за то, что мы с ним сражались. С этим пареньком. Давайте на выход. Бла-бла-бла, я китаец, меня в город не пускают. Я давно я хочу в город, там моя сестра. Она больная, я должен с ней подсолнухи собрать, чтобы вылечить сестру. Ты поможешь мне найти подсолнухи? Да, я помогу тебе найти подсолнухи. И как я найду подсолнухи, я тебе играл, ты вылечишь сестру, бла-бла-бла. В таком духе. Здесь дальше. Наверх. Хорошо. Надеюсь, монстры здесь не появляются заново. Должны их раскидать, нет? Так, ваши спутники могут вам существенно помочь. Не забывайте применять, изменять их атаку в зависимости от ситуации в бою. Чтобы отдать приказ скрыть именно тактики с помощью, затем используйте правый триггер. Так у меня спутника-то нету тут. Йо, я сейчас здесь... Запинаю. Ой, да ладно. Автосейвка будет? Отлично. Ну их что-то многовато по трубе. У нас
3 зелья есть. Значит, там определенное время нужно, чтобы она фласочку выпала. Ребят, всех перебили. Замечательно. Сегодня D3 марки вряд ли, наверное, сегодня D3 будет. Сегодня, скорее всего, Hearthstone будет. В Path of Exile скилл я жду, когда там лиги PvP-шки появятся, более долгие, там месяца по два, может быть. И побегаю, посмотрю. Cutthroat они, по-моему, называются. Если будут месяца по 2, по 4, ну, чтобы подольше, тогда, я думаю, интересно будет запрыгивать в локации, убивать других игроков и забирать все, что на них надето. Да, судьба, какие-то кинжалы взяли, ну-ка. Да елки, еще один меч. Не быстрее. Отрисовано, конечно, оружие здесь прикольно. Мне нравится. Сегодня кур-онли-дек. Да-да. Курица затащит. Но я думаю, где-то минут на 20 мне еще этой игры хватит. Скорее всего, Hearthstone приготовлюсь. Мне просто интересно, что там дальше. Сейчас мы быстренько пробежим. А так диалоги все, ну, однообразно получается. Что кто-то в кого-то вселился, какие-то демоны на кого-то нападают. Какое-то главное зло там всему грозит. Какие-то маги что-то призывают, кого-то вызывают, у кого-то там сестра болеет, а подсолнухи нужны. Кто-то жену свою ищет, пропавшую. В общем, все это было в Готике, в Двух мирах, в Скайриме, ну везде уже было. Но визуально мне нравится, визуально прикольно. Прикольные вот эти всякие тоже зверюшки. Назвать оригинально. Что за пенек вот так со змеей? Ёлки, что за блюдо? Сложно самое легкое сейчас стало. Стоп, а почему у меня кинжалы перестали гореть? Да ладно, вот что у нас так много. У меня фласок не вылез только. Ладно, пробежим их тогда. Но пока что, да, вот именно как диалоги здесь поставлены, мне, если честно, вообще не понравилось. Соображу, куда бежать. А что не залазить-то?
Не хочет она залазить почему-то, наверное. Я думаю, на этом наше приключение закончится. А, активировать, может, там штуку надо далеки, нет? Посмотрим, как этот взрыв выглядит. Сейчас мы его забиндим на какой-нибудь Б. Нет, на Y. Посмотрим, как выглядит. Если я успею его использовать. Баба! Супер фаернова просто. Малышку обидел. Сейчас еще раз попробую залезть. Ты же умеешь. Может, в бою просто нельзя лезть. Залазь. Или через дверь, или через тело. Сейчас надо добегу вот здесь до цифры 2. Возможно, это проход. То есть я слева зайду, а справа выйду. Возможно. Может быть, нет. Фига ли лазить можно? Болото, тропа в Ленор. Да нет, это город вообще. Самое начало. Хотя можно... Можно вон там, наверное, пройти. Сейчас еще разок сбегаю. Да это не этот город вообще. Почему в город пришли? Тем временем здесь вечерело, ребят. На этом давайте закончим. В топкуве. Посмотрели, поиграли. Я думал, будет лучше. Насколько меня хватило, сейчас я посмотрю там по времени. На 2 часа. Так, ребят, стрим сейчас на этом давайте закончим. Всем спасибо, что смотрели. Скорее всего, минут через 15, может быть, через 20. Либо в 5 часов, через 33 минуты. Где-то так будет. Хардстоун, скорее всего. Крисмон, привет. Ну, в целом, вердикт, наверное, игра не очень. Не очень. Но это, опять же, мое мнение, ребята. Так, смотрите сами. Но я ее удаляю. Играть я в нее точно не буду дальше. В общем, ребят, перерывчик небольшой, там, перекусить туда-сюда. Где-то минут через 30 будет Хардстоун. Может быть, пораньше.
Сейчас я все настрою тоже, сам перекушу. Будет Харстончик, либо Ренку сегодня будем играть, либо на ранке посмотрим там, как с собачками за 3 маны, что с ними делать.